Коты узнают свои имена, когда им выгодно. Ученые, специалисты узнали, что домашние кошки хитрят и игнорируют свое имя, когда этого хотят. Ученые узнали, что кошки способны различать свое имя и реагировать на него, когда сами этого хотят. Об этом сообщает ВВС. Японские ученые провели эксперимент на 78 домашних кошках. Животные приняли участие в исследовании, прослушивая записи с произношением их имен и слов, похожих по звучанию. Оказалось, что кошки реагируют на свои имена, они становятся активнее, шевелят ушами, головой или машут хвостом. Специалисты считают, что коты связывают свое имя с вознаграждением и ждут еду или ласку. Когда кот голоден или в хорошем настроении, он реагирует, услышав свое имя. Когда ему это неудобно, просто игнорируют человека. Ранее сообщалось, что в Чернигове кот-терминатор стал известным блогером. Также корреспондент писал о том, что кошка-охранник в супермаркете стала звездой сети. Новости от корреспондент.net в Telegram. Подписывайтесь на наш канал и http://teamycorrespondent.net. По материалам сайта newsgro.com.